Ароматные пирожки, рассыпчатая греча, сочные котлетки и наваристый борщ. 11 октября на Среднеуральском медиплавильном заводе «Ревды» в цехе серной кислоты открыли столовую после капитального ремонта. Здесь обновили помещение, заменили мебель и установили современное оборудование. На ремонт столовой предприятие потратило 11 миллионов 600 тысяч рублей. На обед сюда круглосуточно будут приходить сотрудники не только цеха серной кислоты, но и медиплавильного, железнодорожного, обогатительной фабрики и других подразделений завода. Для сумзовцев также разработаны лечебно-профилактические рационы в соответствии со всеми требованиями законодательства. Столовую цеха серной кислоты мы все давно ждали, потому что в медиплавильном цехе столовая уже требует тоже капитального ремонта, оборудование необходимо заменить. Я надеюсь, что здесь всем нашим работникам будет очень приятно, и они будут получать все необходимые продукты, которые нужны для того, чтобы они работали на производстве с большим удовольствием и выполняли производственные задачи. Площадь обновленной столовой 744 квадратных метра. Обеденный зал рассчитан на 80 посадочных мест. Производственные мощности позволяют готовить 1500 блюд и выпекать 1000 разнообразных мучных изделий в сутки. Роспотребнадзор принимал вчера столовую. Никаких замечаний нет. Такая столовая отвечает всем современным требованиям. Спасибо, соответственно, руководству СУМЗа за такую столовую. Я думаю, что работники медиплавильного цеха тоже благодарны. В одном из производственных цехов поставили немецкий пароконвектомат. В нем при помощи пара можно приготовить различные вкусные и полезные блюда. Также в помощь поварам установили специальный опрокидывающийся пищеварочный котел. Он предназначен для приготовления супов, каш, соусов и пюре. Облегчает работу поваров при приготовлении пюре. Закладываем, варим пюре, там есть мешалка, перемешиваем и при подготовке опрокидываем, перекладываем пюре и ставим на раздачу. Открытие и обновление столовой было приурочено к юбилею цеха серной кислоты, которому 25 октября исполнится 10 лет. Елена Канавина, Вадим Макаров, телекомпания «Единство».